Всего 3 канала по телевидению. Никакой пропаганды насилия. Вкуснейшее эскимо, натуральные продукты, отзывчивые соседи. Добрые были времена. Но сколько людей пострадало от коллективизма и тех ментальных установок, которыми нас программировали с самого детского сада. Едва появившийся на свет младенец впитывает все как губка. Давайте вспомним, что было нельзя делать. Нельзя было плакать, нельзя было обижать людей, нельзя было спорить, нельзя было проявлять свои эмоции и нельзя было отличаться от всех. Вследствие чего ребенок, следуя всем канонам и запретам советского мышления, в школе, дальше на протяжении всей жизни не должен был иметь своего мнения. Страх сурового наказания и отцовского ремня не давал нам возможности снять эту маску. Мы были как зомби, запуганные, запрограммированные, навязанные убеждения были и запреты. Вы задавались когда-нибудь вопросом, почему успешных людей в Казахстане и на территории постсоветского пространства в целом намного меньше, чем в Америке или Европе? Да потому что советское мышление воспитало целую плеяду неуверенных в себе интровертов. Я, так же как и вы, родитель, у меня 2 детей, пока они маленькие. И нам, поколению, рожденного в СССР, кому по 30 и за 30, стоит задумываться, воспитывать наших детей по-старому, по старой закалке, по-советски, или же начать идти в ногу со временем. Меня зовут Азамат Жалгаспаев. Тема моей презентации — рожденный в СССР, последствия советского воспитания.